Кстати, в Нидерландах женщины мужчинам придерживают дверь, а не наоборот. То есть сейчас покажу видео, как я иду с чемоданами, а женщина мне придерживает дверь. В принципе, здесь чувствуется, что женщина здесь прежде всего человек, а потом уже женщина, скажем так. То есть тут абсолютно равенство, и они не, не ожидают от мужчины ничего, никакой там помощи, покровительства. Ну, там, может, это во Франции еще осталось, но ни в Испании, ни в Нидерландах, ни в Португалии я не замечал, чтобы там мужчины уступали женщинам место, пропускали вперед, помогали с сумками. Как-то считается, что женщина тоже человек, такой же, как мужчина, не слабее, потому что в спортзале там веса такие тягают. Не каждый мужчина сможет. То есть, ну, а им как-то стыдно. Ну, настолько же стыдно, как, допустим, если бы ко мне там подошел какой-то мужчина и сказал, давайте я вам помогу сумкой. На него посмотрел, подумал, что ты что, считаешь, что я слабый или что? И женщины здесь точно так же, они относятся как бы, к помощи. То есть, и вот женщина мне придержала дверь просто, ну, как вот человек человеку, а не женщина мужчине там или здесь уже уходят вот эти разницы между полами, что ли. Ну такие именно культурные. Ну никто не считает женщину слабее или хуже. Ну настоящее равенство.